Путешественник вернулся из поездки в Бургас и Софию, которая стала первой оплачиваемой командировкой за последние 10 лет. Ощущение быть где-то полезным и даже необходимым добавило сил. Я продолжил писать жалобу на агентство по беженцам, которое уже 4-й год пытается как может от нас наоборот избавиться. И сейчас не исполняет уже вступившее в силу решение суда. Кроме подтвержденного документами описания того, как жизнь в полной неопределенности влияет на состояние здоровья, я проанализировал официальную статистику и обнаружил, что в довоенном 2021-м 8 россиян стали полноценными беженцами и 2 получили гуманитарный статус. А спустя год Болгария предоставила несогласным с политикой гражданам страны-агрессора лишь 7 гумстатусов, при том, что число просителей убежища увеличилось в 28 раз. С января по сентябрь этого года международную защиту здесь получили только 2 бывших жителя России. Хотя на сайте Верховного административного суда мне без проблем удалось найти минимум 14 выигранных более 3 месяцев назад дел об отмене отказов. Именно за такое время агентство должно вынести новые решения. По болгарским законам суд сам не может предоставить статус беженца. Он лишь возвращает дело на новое рассмотрение, в ходе которого агентство по беженцам обязано принять все указанные аргументы. И выглядит как-то сомнительно, что даже после этого 87% заявителей, убедивших судей в своих доводах, вернувшись в Россию с активной антивоенной позицией, смогли бы чувствовать себя в безопасности. То есть статистика подтверждает то, о чем рассказывают политбеженцы из России весь последний год, в том числе и на недавнем пикете возле Совета министров. Решения болгарских судов просто не исполняются ни через 3 месяца, ни через год. Причем несколько человек, успешно прошедших все судебные инстанции, уже снова получили отказы. Надеяться и ждать бесконечно мы не можем. И я решил испробовать описанную в административно-процессуальном кодексе процедуру принуждения к исполнению судебных решений, понимая, что это вполне может закончиться необходимостью перебираться в другую страну. Как обычно, отправил проект получившегося документа в Хельсинкский комитет с просьбой отредактировать и дополнить. Но еще в прошлый раз там отвечали, что больше по болгарским законам уже ничего не сделать. Так что параллельно я прорабатывал и запасной вариант. Пока на руках оставалось хоть что-то похожее на документ, удостоверяющий личность, сходил в суд взять справку об отсутствии судимостей. И впервые прямо указал, что в случае чего мы поедем в Аргентину. Если так, там придется заново проходить всю процедуру запроса убежища. И любые документы с печатями будут только в плюс. Еще я выяснил, что все последние годы не имею права на нотариальные услуги. И если все же придется покидать Болгарию, даже доверенности на действие от моего имени смогу оформить лишь в короткий промежуток времени между тем, как мне вернут паспорт, и отъездом в аэропорт. К счастью, я уже давно практически не ощущаю эмоций, так что даже не расстроился по этому поводу. Хотя у всего есть и обратная сторона. Пришло письмо, что мой фильм с нулевым бюджетом принят на болгарский фестиваль документалистики «Золотой ритон». Хотя и не в конкурсную программу, но в обычной жизни я бы сильно обрадовался. Это национальный уровень. А я человек со стороны, который хоть и работал на телевидении в России, пока было можно, до 2014 года, но после доковидного 19-го ни в чем подобном не участвовал. Но в итоге я просто механически стал разбираться, как сконвертировать видео в киноформат. Представлять свое творчество на большом экране еще пока не доводилось. Наступила поздняя осень, но погода совсем не соответствовала первому дню ноября. Люди на улицах занимались физкультурой, слушая в оригинале новости от российской пропаганды. Аналогов в мире, как Посейдон, встал вопрос, сколькими носителями. Лучше бы уж курили. Думаю, это меньше вредит здоровью. Меня не оставляли ощущения, что пришла весна, но за время полной неопределенности и непрерывного ожидания я совсем потерялся во времени. Довольно часто не удавалось вспомнить сходу, какой сейчас год или сколько мне лет. Ощущалась полная отстраненность от жизни. Конечно, во многом это результат собственного выбора. На время рассмотрения запроса об убежище мы минимизировали внешние контакты, просто на всякий случай. Ну кто же думал, что
что, вопреки написанному в законах, этот процесс растянется на годы. И, как показали свежие новости, не зря. Только что Польша раскрыла агента путинской ФСБ, который не только стал счастливым обладателем статуса беженца, но и был обеспечен бесплатным жильем и стипендией в 1000 евро каждый месяц. Нам о таком не приходилось даже мечтать. А он наверняка имел контакты с другими просителями убежища. Думаю, теперь все они под подозрением. И ведь этот факт еще усложнит и так непростой процесс получения убежища для россиян в ЕС. Хотя дискриминация по стране происхождения запрещена Конвенцией ООН, о чем я тоже напомнил в своем проекте судебного заявления. Мнение о нем от Хельсинского комитета так и не пришло, а значит, на этот раз придется действовать самому. Я пошел в отдел миграции уточнить, не депортируют ли меня в Россию, если я подам на агентство по беженцам в суд. И кроме заверений, что не стоит беспокоиться, получил еще и моральную поддержку утверждением, что в ЕС требовать соблюдения своих прав – это норма. В общем, можно было расслабиться, покурить и порадоваться за Болгарию. Даже если у начальников госведомств такая позиция, то авторитаризм, при котором не государство для человека, а человек для государства, не должен возродиться даже под действием очень навязчивой пропаганды восточного соседа. Осталось сходить в копицентр, распечатать все 100 страниц заявления в суд с приложениями, написать почти на каждой из них от руки, что копия верна, и можно отправляться в Софию. Погода, наконец, стала хоть как-то похожа на то, что можно ожидать поздней осенью. Совершенно случайно я ощутил неожиданную для себя вещь, что я даже как-то привык к этому поезду, к тому, как на станции Самуил со стаканом кофе и сигаретой всегда наблюдаю за сменой тепловоза на электровоз, и что, когда уеду, буду по этому и многому другому чуть ли не скучать. Хотя мне совсем не свойственна ностальгия. Скорее наоборот. Я очень хочу забыть прошлое. Особенно детство, начиная с 6,5 лет. Так уж сложилось. Но ведь у большинства школьные годы вызывают приятные воспоминания, которые затем целенаправленно ассоциируют с родиной, потом она подменяется государством, впоследствии авторитарным вождем. И вот уже только по одному его хотению большинство готово убивать и грабить, или хотя бы это поддерживать, искренне считая, что наоборот, это те покусились на то, что так дорого и близко. Сколько раз все это уже повторялось в истории. На следующем поезде мы приехали в город Костенец, обязанный своим появлением железной дороги. Стоящий в его центре памятник погибшим в освободительных войнах, как мне кажется, может напоминать и желающим отправиться на войны захватнические, что они оставят одинокими не только семьи тех, кого идут убивать, но вполне возможно и свои. Автостоп легко помог исправить тот факт, что автобус до села Костенец отправляется незадолго до прибытия на станцию первого поезда из Софии. В центре стоит памятник тем, кто боролся с фашизмом, начиная с 1928 года. Чему именно они противостояли, сами борющиеся узнали только в 1944-м, когда власть захватили коммунисты. В Болгарии, как и в других странах Европы, после Первой мировой войны действительно возникали фашистские организации, но массовыми они так и не стали. А режим, установившийся после военного переворота 1934 года, историки считают хоть и авторитарным, но без четко выраженной идеологии. Зато называть своих противников фашистами на Конгрессе Коминтерна придумали коммунисты, по совпадению в 1928 году. Причем речь шла не о уже совершившем марш на Рим Муссолини или лишь мечтавшем о власти Гитлере, а о социал-демократах. Мы прошли через село, поднялись немного в горы, подошли к Старой река, которая через несколько километров впадает в Марицу. И среди отвесных скал увидели впечатляющий 10-метровый водопад, которому болгарские поэты посвящали стихи. Хотя здешние места привлекают туристов и другим явлением природы – термальными источниками. Два года назад, в это же время, мы легко поднялись на самый высокий в Болгарии пик Мусала. Прошлой осенью, хотя и не спеша, дошли до вершины горы Ботев. Сейчас же прогулка от центра села до верхней точки водопада показалась сложной.
Да, раньше бы никогда не подумала, что всего лишь несколько лет непрерывного ожидания и жизни в неопределенности могут так сильно сказаться на физическом состоянии. В общем, в этом году минеральные бассейны, да еще и с велосипедом – это то, что надо. Автостоп вновь не только компенсировал отсутствие подходящих автобусов, но и дал возможность совместить дорогу и интересную беседу. Нас довезли практически до центра Софии. На этот раз мы приехали в столицу на 8 дней, чтобы успеть сделать накопившиеся дела и подать в суд на агентство по беженцам. Кстати, по их воле уже 4,5 месяца я живу в Болгарии совершенно без документов. При заселении в гостиницу Мише вновь пришлось при помощи написанной от руки бумаги и знания законов объяснять, что я здесь совершенно легально и даже имею какие-то права. Вечером мы отправились на фестиваль экспериментальной электронной музыки. Я попыталась абстрагироваться от всего того, что слушала раньше, и стала проникаться тем, что делали исполнители. Все воскресенье мы работали. Нам никто не предоставит ни жилье, ни пособия, ни стипендии. Наоборот, зарабатывать нужно даже больше, так как необходимость бороться с агентством по беженцам тоже подразумевает затраты. А вечером мы вновь отправились знакомиться с современным искусством, на этот раз танцевальным. За последние годы, сопровождаемые всяческими ограничениями, от привычной обыденности почти ничего не осталось. Это стало стимулом узнавать самые разные проявления жизни, о которых раньше мы бы даже и не задумались. И я заметила, что если к чему-то новому подходить максимально непредвзято, то можно понять и даже проникнуться тем, что происходит. Неважно, это танцы, автогонки, опера, горные лыжи или что-то еще. Получив удовольствие от прекрасных выступлений, мы пошли работать. Я привлекать очередные деньги в Болгарию, так как почти все мои ученики живут в других странах, оплачу налоги и трачу заработанное я в основном здесь. А Миша применять свои навыки и опыт для улучшения работы рекламной отрасли столицы. В следующем выпуске путешественники побывают возле столичных небоскребов и увидят стрельбище и монастырь, расположенные юго-восточнее Софии.